Павлов Фрумкин. Павло Функин выручен. 10 полым до пенса. Третьего периода. 2-3. Поступается Спартак 1 шайбу и в бильшости. Вот Валентинович, будьте здесь, чтобы открыть, закрыть. Ой. Сработало. <laughs> Автомат сработал. Так, 10 минут. Но ну, игра сегодня Сложно, Не только для меня, и для арбитров, и для всех. Не правда ли? Вау. Вдоль борта Сергей так шайбу протащил здесь прям буквально. 30 секунд в нашести маяку. Шайба за бортом. Даже же две за симуляцию. Уже даешь две сюда. Давай. Андрей Ковалев, судья-секретарь. два все счет, но в большинстве Спартак 17 секунд, рано, рано Валентин еще откроется Да 10 секунд, рано, рано Это Увага 4 секунды, рано Паша, только не засыпите, пожалуйста тут. Ну, открывай Открывайте да. Благодарю, все нормально полном складе маяк и в ривных полном команды продолжить игру. Шайба в коньке здесь застрягала у Влада. 9 минут до 53 периода. 2-3 рахунок маяк в Игорь Иванов. Передача Степанюк, Игорь. Диван отбивает, Олег, супер. На выходе буквально выкатился из варит. Совершенно молодый. Ну где кидок? Кидок! Андрей отбивает! Невероятно!